История Юлии началась с того, что ушел из жизни ее отец и, будучи простым рабочим человеком, оставил ей наследство хрущевку в Солигорске и новенькую машину, за что ему большое спасибо. Из Минска до Солигорска путь не близкий, поэтому квартиру и машину девушка продала и стала присматривать себе квартиру в столице. Денег было ровно на однушку со скромным ремонтом, но спустя месяц регулярных просмотров Юлия увидела объявление о двушке рядом с метро. Повезло так повезло, вот только это была обычная бабушкина хрущевка, а средств на ремонт у девушки совсем не оставалось. Итак, квартира была куплена такая: 44 квадратных метра, новые стеклопакеты, входная современная дверь и деревянный нескрипучий крепкий пол. Девушка поставила себе цель преобразить квартиру за 2 месяца без больших вложений и сдать в аренду, но в итоге все умножилось ровно на 3. Друзья помогли вынести старые шкафы и мебель. Кухню и другие вещи Юлия активно раздавала через приложение «Отдам даром». Обои купила на барахолке самые дешевые, и это оказалось большой ошибкой. Опыта в этом деле у девушки не было, и она даже подумать не могла, что метровые обои могут просвечиваться. Поэтому стены в спальне и коридоре пришлось предварительно окрасить в белый цвет. Обои в зал и на кухню купила уже по акции немецкие и какие-то украинские. Дальше девушка натянула потолки в зале, коридоре и починила старый натяжной потолок на кухне. Потолок в спальне и ванной обновила белой краской, рассчитывая потом доделать, если останется бюджет. А дальше случилось самое интересное. Юлия хотела покрасить типично коричневый пол в серый, но когда подковырнула ножом вздутую краску, она стала отходить. Оказалось, что между деревом и краской был слой грунтовки, которая с годами вздулась, а с ней и 3 слоя краски. Юлия купила себе строительный фен и скребки. Оказалось, что в здоровом темпе за 5 часов можно делать 5 квадратных метров. Больше не получится, так как сидеть на полу и под шум фена сдирать краску хоть и прикольно, но очень тяжело. На помощь пришли друзья. Каждый снял где-то по 4 квадратных метра и съел по пицце. Поэтому условно это было бесплатно, но на шлифовку, реставрацию и покраску пола нанимало уже рабочих. На очереди была кухня. Замена плитки не входила в планы Юлии, поэтому она решила ее просто покрасить. Это оказалось проще простого, если нанести качественный грунт и краску текурила. Также девушка купила на барахолке обычную бэушную кухню, сняла с нее пластик и покрасила в белый цвет. Обои Юлия поклеила сама, но на стену за кухней не хватило, поэтому там она научилась делать декоративную штукатурку и покрыла ее лессировочным составом, получилось под бетон. Грустнее всего выглядел санузел. Ванна была в ужасном виде, но за небольшую сумму специалисты залили ее жидкой эмалью, и она засияла. Унитаз и раковину парень девушки сам заменил на новые. Сил полностью перекрашивать старую плитку голубого цвета у Юлии не было, поэтому она ее отмыла, почистила швы и заново зафуговала. Швы между плиткой и ванной залила герметиком, а плитки с черными трещинами покрасила по технологии на грунт. Также покрасила плитки, которые выбивались по цвету, полотенцесушитель и стену за унитазом. Дальше Юлия купила на барахолке узкую стиралку Samsung и холодильник. Кровать девушка взяла бесплатно на «Отдам даром», а матрас на барахолке. Диван купила по дешевке у друзей. Всего Юлия потратила $2100. В эту сумму вошли все расходники, работа мастеров, материалы. В эту сумму могли не войти некоторые мелкие покупки, пицца для друзей и транспортные расходы, поэтому можно накинуть еще $200. Итого $2300 по курсу 2021 года, 5 месяцев и бесценный опыт Юлии. Итак, друзья, а что вы думаете о таком бюджетном ремонте старой хрущевки? Напишите свое мнение в комментариях, будет интересно. А также обязательно подпишитесь на мой канал в Яндекс.Дзен в случае блокировки YouTube в России. Ссылку оставлю в описании. А с вами был Бариман. Всем добра!